по-отцовски. У нас такой маленький застольный конкурс. Между собой. Да, между собойчик. Он называется «Кто что пьет?». Кто что горазд. Это пока для затравки. Ваше дело, значит, в конце отгадать слово. Оно связано вот с этим названием. «Кто что пьет?». Мне просто интересна ваша реакция. То есть, кто как бы выиграет, да? Ну, мы сами сосчитаем. Посмотрим. Ты же не снимаешь? Все, я снимаю. Что значит не снимаю? Ну, улыбайся, а тебя снимает крутая камера. Вот именно. Слушаем. Ты, парнишка, хоть куда, друзьями окружен всегда. И любишь покутить красиво, скушать рыбку, выпить... Пиво. Один. По замашкам... Ты джентльмен, в жизни хочешь перемен. Не пей один, да натощак. Пятизвездочный коньяк. Все вместе, вот трое. Не могу определить. Пятизвездочный. Вечно занят, любишь риск. И в компании артист. Да к тому же любимец дам. Жаль, что пьешь один. Агдам. Я тоже знаю. Чуть быстрее, но знают все. Знают все. Молодцы. Ты как будто не моряк. В жизни подлинный добряк. Бряк. Чувство меры есть при том, на перском, коль смакуешь. Ром. Люба. Ты отважен и азартен. Образ мыслей нестандартен. Но жизнь ведешь мещанскую и пьешь одно. Шампанское. А! Вперед вышла, ты посмотри. Вперед вышла. Остроумен. Море ласка. Говорят, что свой ты в доску. И хорош со всех сторон. Хоть любишь чистый. Тебя что? Самогон. Самогон. А! Иваныч проявился. Молодец. А вы чего? Он самый чистый. Самогон как-то вы игнорируете, да? Давно не пили. Ты такой оригинальный. Любишь все решать детально. Ты вообще такой один. Пьешь чуть-чуть, но только... Джин! Вот она. Джин. Смотри, Гагары вперед, вышли у них по два. У них опыта больше. Да, и джин, и все. Ты веселый, симпатичный и всегда готов на флирт. Телом очень гармоничный, только пьешь все время... Спирт! Вот. Остальные просто громко сказали. Ты, наверное, стать известным хочешь, как Ален Делон. Будь отважным и плечистым, одеколон! Но не пей. Одеколон! Раньше раз Ален Делон, а сразу одеколон. Вы уже стали тут хитрить, маленький, так да? Так мы не хитрить, мы это все правы. Ага, все вперед, да? Деловой, спортивный, важный, интересный и вальяжный. Жаль, что ты и твои киски пьете очень много. Киски! А? Виски-киски. Слушай, все уже по два, да? Я так понял. Статен ты, красив и скромен, всем понятен без труда. Ты порою старомоден, и напиток твой... Вода. Молодец. H2O. Последний. Ты романтик с бездной вкуса, хоть далек ты от Иисуса, но душой своей высок, любишь не вино, а сок. Вода. Дружба. Похлопайте себя. Молодцы. Себя похлопать.